А давайте перед началом разговора представимся, кто какую организацию представляет. А сейчас мое, мое, например, лично мое мнение, лично мое мнение. Сейчас вопросы. я вчера об этом, кстати, говорил, наверное, вы не слышали. Сейчас разговор идет не, не, об организациях, сейчас разговор идет именно о жителях города. Да. То есть, если мы, например, я, например, представляю целых три организации. Я возглавляю партию «Гражданская солидарность», ну, я не говорю о том, что именно партия «Гражданская солидарность» выражает, например, все свое мнение. Я думаю, да? и не говорю о том, что бедные ветеранов в розыске Я не говорю о том, что участники объединения, участников боевых действий, ветеранов спецслужб и правоохранительных органов тоже выражают здесь. Я выражаю все мнение всех. Почему? Потому что у людей совершенно разные политические взгляды. Здесь я на сегодняшний момент присутствую как житель города. Да, я представляю офицеров, безусловно, но я здесь как житель города. И мы здесь должны присутствовать как жители города. Мы не должны под каким-то одним флагом собираться. Вот это мое личное мнение. А мое личное мнение, что мы должны именно знать, какой человек, ну, якобы, чтобы не было ну, провокатора. Я представлю, я представлю. Ну, да. ну ничего ж страшного, не, не, да, например, хорошо, да, если провокаторы, каждый из нас да, пожалуйста, пожалуйста. Давайте. Реально. Начнем Реально. с нас. Мы с Алексеем представляем группу Антимайдан. Ну, в социальных сетях. В социальных Понятно. сетях. А это Мариупольская группа? Мариупольская, Мариупольская группа «Антимайдан». Больше заразившееся движение самообороны. Мариупольская, да? Мариупольская. Ну, это наши, да, да, это да. наши ребята, которые... Давайте, чтобы мы знали. Другу? Да. да. А обе девушки, да? да? Да, да мы обе, и Молодые Петр тоже брали. с нами, антифашистский комитет Мариуполя, официальная группа в нашей этой. А Анатолий у нас возглавляет группу действительно самообороны, которая сейчас у... сформироваться, да, сформироваться, укрепиться. сформироваться, укрепиться. Сейчас насчитывает на настоящий момент около 200 человек. Завтра их будет 600. Вот потому что? что реально списки есть, но для нас нужно сейчас важно, если есть люди, которые, возможно, смогут подсказать или направить. Ну, в принципе, мы организовались. Мы, организовали. мы вот, уже организовались. Да. Вот еще ребята. И такая же, да. Мы самообразовались, у нас порядка 300 человек сейчас на данный момент, но это не говорит, что это окончательное количество. Все потому все потому все что, что постоянно держать на связи тысячи две. Ну зачем? Но что в любой это, момент я они я готовы я прийти и принять участие. То есть вам нужно прийти. обязательно всем вместе взаимодействовать. Почему я говорил, что нам необходимо даже не столько, не столько здесь собираться, сколько нам нужно непосредственно собраться конкретно в штабе. Это штабные для отношения, того, чтобы, совершенно для того, чтобы, Потому что мы на сегодняшний момент все разрознены. Отработка структуры. Я уже второй день об этом говорю, и второй день я никак не могу. Мы постоянно занимаемся чем-то, бегаем только с бумагами. Для того, чтобы куда-то двигаться, мы должны скоординировать свои действия. То есть, у нас должен быть штаб. Должен штаб, который должен все, каждый за что-то должен отвечать. Ну, это мое мнение. Говорю, я правильно говорю? Абсолютно правильно, конечно. Вот, иначе мы будем никто, ну и зовут нас никто. А вы? Я. Я просто гражданин, который попал сюда по воле, в собственной воле. Я э, за Россию, вот, я служивый. Я, может быть, не первый, но я активно готов сотрудничать и выполнять указания. совет моряков города нашего. Я не знаю, но с вами можно. Хорошо. Я ищу, я ищу, Партнер. где я могу приложить свои знания, умения, силы. И хотя бы сына с вами. Все. Хорошо. Угу. Объединение бывших работников МВД. Хорошо. Моя фамилия Садыка, зовут меня Вадим. Я представляю общественную инициативу, концептуальное движение «Трезвый взгляд». Есть такая у нас организация. Я Брискин Александр Михайлович, пенсионер ни в каких партиях никогда не состоял и не состою. Но я активно стал активным участником движения, потому что мне это все не все зависит. Меня Олег зовут. Мы уже ну, занимаюсь спортом, тренирую детей, увлечу. Есть свои идейные взгляды против фашизма, нацизма. Алло. Ну, а я тогда подытожил. Меня да, зовут еще. Гижа Юрий Владимирович. Вот. Да. И дело в том, что эти люди, которые здесь сидят, по-моему, это как раз актив антифашистского митинга, который был в субботу. 10, вот. 10, То есть 100, 10. мы не просто там люди как-то с улицы, мы 10, люди, 10, 10. как бы, скажем так, выборные от этого митинга. Все, это идея 10, 10. общая, которая нас всех объединяет и сплачивает вместе с вами. А сейчас мы кого ждем? Сейчас мы ждем, сейчас мы пытаемся начать конкретно работать.